Добрый день, уважаемые дамы и господа. Сегодня я расскажу, как я избавился от скрипа пятой двери в своей длинной пятидверной Ниве. Дело в том, что поскольку Нива довольно длинная, то задняя часть у нее очень сильно играет, и дверь имеет такую особенность скрипеть. Первоначальная проблема заключалась в том, что замок стучал. Поэтому решение было простое: отодвинуть замок максимально назад, тем самым добиться того, чтобы замок перестал стучать. Но получилось что? А получилось то, что дверь, пятая дверь, стала более плотнее прилегать к резинке, то есть она начала упираться в нее максимально. Но через какое-то время, поскольку дверь более плотно прилегала к резиновым уплотнителям, резиновые уплотнители протерлись и стало тереть металл о металл. Вот послушайте, как это звучит. Так вот, некоторые справедливо заметят, что ведь помимо замка, который натягивает дверь к себе, есть еще упоры ограничители, которые находятся вот здесь вот по углам. Вот так вот они выглядят. Вот такие вот резиновые штуки. На самом деле я ничего против них не имею, за исключением того, что они работают, когда необходимо ограничить, сантиметр. В данном же случае мы имеем расстояние, которое необходимо им ограничивать, это 27 миллиметров. То есть вот на таком расстоянии они закручены, вот по резьбе видно, да, вот. И вот так вот они торчат, настолько. При этом они настолько мягкие, что они просто не выполняют свою функцию. Они гнутся, как хотят, загибаются, и, в общем, никакого смысла от них на таком расстоянии нету. Я долго думал, как решить эту проблему. В итоге нашел одно гениальное и простое решение, не требующее вообще никаких вложений. Оно заключается в том, чтобы взять шланг, достаточно толстый, достаточно дубовый. Причем, чем он дубовее будет, тем будет гораздо лучше. Поэтому силикон здесь не подойдет. И так, внутренний диаметр у шланга должен быть 18 миллиметров. 18 миллиметров. И вырезать из него кусочки длиной, как я уже сказал, что-нибудь типа 20, 26, 27, 28 миллиметров. Надеть эти куски дубового шланга вот на этот вот упор-ограничитель. И, собственно говоря, проблема этим будет решена. Экспериментальным путем было выявлено, что оптимальный размер 23 миллиметра. Все, замок не брямкает, дверь закрыта и шума нет.